Сегодня на нашем турнире, на всеукраинском кубке «Козацкая звитяга» собралось более 300 спортсменов со всех регионов Украины. Это и Западная Украина, и Восточная, и Юг, и Север, и Центральная Украина. И вот наши юные бойцы, наша молодежь как нельзя лучше показала, что Украина действительно едина, что нельзя нас делить на Запад и Восток, на Север и Юг. Единоборство нас учит тому, чтобы мы всегда могли побеждать не только на ринге, но и в своей жизни. Мы понимаем, что спорт ⁇ это сила нашей страны, это сила тех людей, которые в ней находятся. Здоровая страна ⁇ это сильная страна, и это голос народа.